Посреди замерзшего леса, где ветер резал словно ножами, а тишина казалась смертельной, два маленьких щенка немецкой овчарки висели среди сломанных ветвей. Они были совсем одни, раненые, дрожащие, без матери и без укрытия. Один из них, позже названный Небо, запутался в старой веревке, затянутой на шее. Второй, более крепкий щенок по имени Бруно, отчаянно пытался освободить брата, согревая его своим телом. Снегопад усиливался, и лес не оставлял шансов тем, кто не умел выживать. Щенки уже почти не двигались, когда между деревьями появился огромный серый волк. Бруно, едва держась на лапах, встал перед братом, готовый защищать его до конца. В этот момент тишину разорвал человеческий крик и звук выстрела в воздух. Это был Эктор, молодой лесник, патрулировавший горные тропы. Он давно подозревал, что в округе действуют браконьеры и люди, бросающие животных. Увидев щенков, он быстро перерезал веревку и забрал их в свою маленькую лесную хижину. Всю ночь Эктор боролся за их жизнь. Он согревал малышей у огня, кормил молоком из шприца и укутывал одеялами. Бруно быстро начал тянуться к человеку, будто понимал, что теперь их судьба зависит от него. Но Небо был слишком слаб. Его дыхание становилось все тише, а тело почти не реагировало. Из-за метели ветеринарная помощь была недоступна. Эктор не отходил от щенка ни на минуту, разговаривал с ним, держал на груди, чтобы тот чувствовал тепло сердца. Под утро Небо почти перестал дышать, но в последний момент подполз ближе к брату и замер рядом с ним. Эктор тогда впервые за много лет заплакал, так же сильно, как после смерти собственной матери. На рассвете снег прекратился, и случилось чудо. Небо все еще дышал. Медленно, слабо, но уже с надеждой. Тогда Эктор дал щенкам имена и понял, что больше не сможет оставить их одних. Через несколько дней он вернулся на место, где нашел собак, и обнаружил следы. Тяжелые ботинки, остатки веревки и старую банку корма. Все указывало на то, что щенков бросили намеренно. Позже Эктор наткнулся на старое дело о пропавшем помете немецких овчарок с фермы некого Дона Сауля. Лесник отправился к хозяину фермы. Старик отрицал свою причастность, но заметно нервничал, увидев фотографию Бруно и Неба. Эктор понял, эти щенки пережили неслучайную трагедию. Тем временем малыши крепли. Бруно стал смелым и игривым, а Небо, хоть и оставался более хрупким, уже ходил без страха. Но однажды к хижине приехал племянник Дона Сауля и потребовал вернуть собак, назвав их собственностью. Он даже привез официальное уведомление. Эктор отказался. Для него они больше не были вещью, они стали семьей. Он начал процесс официального усыновления животных, собрал документы, ветеринарные заключения и доказательства жестокого обращения. История быстро распространилась по округе. Журналистка местной газеты написала статью о леснике, спасшем 2 щенков в снежном лесу. Люди начали присылать помощь: корм, лекарства, одеяло. Дети рисовали Бруно и Небо, а ветеринары предлагали лечить их бесплатно. Под давлением общественности Дон Сауль отказался от всех претензий. Вскоре Эктор получил официальные документы. Бруно и Небо навсегда оставались с ним. С приходом весны изменилась не только природа вокруг хижины, но и сама жизнь Эктора. Раньше он был одиноким человеком, разговаривавшим лишь с лесом, а теперь в доме звучал лай, смех и шаги маленьких лап. На входе в хижину он повесил новую табличку «Приют храбрых». Позже Эктор получил письмо из детского приюта, где вырос сам. Социальный работник написал, что дети, читая историю Бруно и Неба, плакали и впервые поверили: прошлое не определяет будущее. В последний вечер, сидя у костра рядом со своими собаками, Эктор записал в дневнике: «Однажды мир оказался жесток к 2 невинным душам. Но победили не те, кто бросил их умирать. Победили они, потому что боролись, ждали и все-таки нашли дом».